Нарешті настала весна і тепер нас чекає багато теплих, радісних і сонячних днів. Принаймні хочеться сподіватися, що сонце світитиме часто, тому початок теплого сезону ледь не щороку ставить модників і модниць перед необхідністю придбати чергову пару сонцезахисних окулярів. Адже, окрім того, що вони можуть захистити зір, це ще й модний аксесуар, але сучасне розмаїття окулярів таке велике, що дозволяє брати на будь-який смак, колір і форму. Однак не завжди вдається придбати саме ті окуляри, в яких вам буде комфортно, зручно і ще при цьому ви будете в тренді. Тож, як правильно це це все зробити, нам розповість власниця магазину. Сонце окулярів Тетяна Туча. Вона вже завітала до нашої студії. Доброго доброго ранку. доброго вам ранку. Отже, готуючись до інтерв'ю, я для себе особисто відкрила дуже багато термінів. Як зазвичай ну, як вибираю, зазвичай вибираю окуляри, щоб було красиво. Виявляється, є якісь чотири рівні затемнення лінз від яскравого проміння сонячного. Що це таке, і як в цьому всьому зорієнтуватись? Доброго утра, дорогі цілі Доброго утра, Аня Андрій. Я би хотіла начну наш розговор Таки не из э, того, какие категории защиты бывают, а из того, как сложно подобрать солнцезащитные точно. очки. Все наши дорогие клиенты приходят и говорят всегда, мне ничего не идет. Почему? Давайте разберем этот вопрос. Почему? Потому что мы просыпаемся каждое утро, видим себя в зеркало в отражении без солнцезащитных очков. Это такой элемент, когда мы его одеваем, видим что-то абсолютно непривычное на себе. Если мы одежду привыкли носить и обувь, то солнцезащитные очки – они требуют особого внимания. И э, следующий момент, на который нужно обращать, когда приходит клиент в магазин, это комфорт. Вот комфорт. Очки должны быть максимально комфортные по посадке, правильно сидеть на переносице, не давить на ушные раковины. Вот и э, сквозь линзу должно быть ко очень комфортно смотреть. Все но и Самый да. важный момент. Да, все-таки, потому что в очках нам нужно пребывать на э, солнышке э, возможно не один, не два часа. Вот. Э, что еще на что стоит обратить внимание, Аня? Спасибо. Вы подводочку сделали э, на предмет категории защиты от солнца. Категория защиты от а солнца на самом, на самом деле бывает от 0 до 4. Mm -hmm. вот. mm -hmm. И для режима города оптимально выбирается категори категорию защиты 2-3. Mm -hmm. вот. Аналогично же бывают линзы сплошные, вот такие. Вот, вот такие вот сплошные линзы вот без, без градиента. Mm -hmm. Это третья mm -hmm. категория mm -hmm. защиты. Вот я вам покажу вот такая вот третья категория защиты сплошная линза. Такие очки подходят идеально для режима отдыха, вот и для водителей, потому что они с поляризацией. Что же такое поляризация? Очень много клиентов наших приходят и говорят: давайте мне очки с поляризацией, потому что это защита от ультрафиолета. Нет. Больше это мы, мы, да. мы хотим осполяризация. А что да. такое это линза, которая убирает блики горизонтального происхождения. Это функциональная линза. Это как дополнительная функция в машине. То mm -hmm. есть это в очках это дополнительная функция, которая э, такие очки э, очень хорошо используют на длинные расстояния при вождении, на отдыхе, на воде, э, на, высоко, э, на высокогорье, а также э, ну, для вождения я сказала, да. А если просто вот местом, да, гуляю да. местом, какие краще, краще брать? Ревень захисту? Чего требует тут поляризация? Для режима города поляризация абсолютно необходима. Имея возможность купить себе 10 моделей очков с поляризацией, я всегда выбираю очки с градиентом, как девушка, потому что они смотрятся гораздо мягче на лице. Это угу. градиентом. как перехит. Да, да, переход от темного к светлому. А до речі, щодо лінзи, от ще хочеться уточнити про затемнення. Наскільки mm -hmm. мають бути затем на який рівень взагалі, затемнення Повинна бути лінза, і як його правильно ми навіть обирати? Тут бачимо, Чи це трохи таке, як прозорі смаку, бачимо так? майже з, з рожевим. А пішки для, для какого режиму ми вибираємо очки? Якщо ми вибираємо очки для режиму города, вождення... Прогулка. нам достаточно категории 2 и 3. Mm. То есть это среднее затемнение. Если мы выбираем для высокогорья, для активного солнышка, нам обязательно 3 и, и сплошная линза или 4 категории защиты. Ну и обязательно же, конечно, защита от ультрафиолета. Вот, ну, вот. Наверное, вы мне хотели об этом спросить. как раз хотел пытаться, потому что... Обязательно стоит обращать. В наших магазинах стоит всегда денситометр. Это прибор, который показывает нашим mm -hmm. клиентам, что с нашими очками все в порядке. Вот, и они надежно защищают от ультрафиолета. Потому что красота красотой, но все-таки нужно обращать внимание на здоровье. Глаза у нас одни. Mm -hmm. І також хочемо ще поговорити про те. От, знаєте, Часто кажуть, ми вже поговорили, що використовувати можна різноманітні типи окулярів от із сонцезахисних лінзів, власне, але чи повинно бути у людей кілька пар, наприклад, окулярів, там, наприклад, для водіння для чи там, для подорожування містом. Чи можна достатньо вибрати якусь одну оптимальну інтернету? Універсальні бувають універсальні окуляри. Mm -hmm. Дуже <laughs> uh, uh, хороший вопрос, Андрій. Я вважаю, що очки це не просто защита. от солнца. Uh... И э, очки – это состояние души, это настроение, это стиль. То есть всегда той, э, очки делают точку в образе. Э, вы, наверное, чувствовали, когда вы одеваете очки, вам кажется, что вы видите всех. Вас, наверное, не, не так, так сильно да. видят все, не да? Не и так. и э, девушки, когда одевают очки, они себя гораздо ощущают увереннее, красивее, Правильно, сильнее. Да. Вот, и э, очки – это прежде всего настроение. Не имеет значения, какая погода. Очки – это настроение. И отсюда мы подбираем светлую линзу, градиентную линзу, э, третью, вторую, четвертую категорию, что кому подходит. Вот, но и опять же таки, нужно обращать внимание все-таки на стиль. И очков yeah. должно быть как минимум двое, yeah. как минимум двое. Вот да. это, это самый простой вариант, потому что одним должны быть запасные. Очки mm -hmm. такой элемент, мы их уронили, утопили, вот или сели на очки. Для меня и для девчины важно все одно, наверное, краса. Колор, так, так, это красота. Как правильно подобрать колер, форма. Чемают быть бровы за окуляри это, например, Анечка, я вам это... зараз да, просты. давайте, давайте попробуем сразу проэкспериментируем. В первую очередь мы определили, что это должна быть категория защиты, э, как для города, и комфортная посадка. Так, давайте, О, давайте посмотрим. Да, Аня. О, мне подобаются дурачьи. Да. Так, Анечка, смотрите, даже. они сидят правильно по линии брови. Для наших зрителей я расскажу такие секреты. Очки должны сидеть правильно на переноске. Повторять контур брови, если это классика. Mm -hmm. Повторять крайнюю линию скулы. Ни в коем случае не касаться к щекам. Ни в коем случае. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Так вот. А для, э, для человеки? А для... <laughs> Яки можно подобрать, например, сейчас вот, оптимально, если так... Давайте. Да, так, Андрей, для вас. Обратите внимание, у мужчин всегда э, голова мудрее, поэтому чуть-чуть пошире. Вот и э, используется такой элемент как флекса. Когда э, вот есть такой элемент, тогда ни в коем случае очки вам давить на. Э, Давай, я спробую. Да. И чуть-чуть повыше. Ага. Вот. Класно, ми подобрали це є, По лінії брові, виходи, по лінії скули, на очі в цьому Ой, такий красивий. <реш> дякую, дякую, Аня. Тобі теж було дуже гарно. А, але от, до речі, ще хочеться запитати про те, от, є ж різноманітні типи обличчя. От, до речі, як за типом обличчя правильно підбирати? Що тут відіграє роль, тому що от, є овальне, там трикутне в людей обличчя і важко якось зрозуміти, саме, що. Мені от, от, точно знаю, круглі ніколи не пасували окуляри. Это Аня, это миф, я вам могу сказать. Да, мы сейчас даже можем проверить автоматически. Вот, потому что я считаю, что э, можно подобрать все зависит от размера солнцезащитных очков. Mm -hmm. вот, нужно подбирать очки правильно по контуру. Но э, на, на, на круглое лицо можно подобрать авиаторы, на квадратное лицо можно подобрать авиаторы. Вот, смотрите. Uh -huh. Круглая форма тишеей. Аня, ви совершенно другая. Ми переконалися, речі, що це міх. Драйти да. прикольно, дивіться, така я одразу. Інше, да, інше. Навіть мен нам таке Такая, якесь. Така і і да, і грива. Да, в, в этой форме хотелось да. какая-сь вечеринку да. такую. В этой форме более строгая, классическая, в этой форме более игривая и свободная. И ну, ещё на остановку да. дуже коротко про тренди хотілося поговорити, які сьогодні, які зараз будуть от популярні окуляри, який вид, який тип власне. Для девушек очень актуально в этом сезоне очки Кити остаются, очки оверсайз большие размеры, крупные yeah. размеры, да, и э, форма тишайт, вот это, это вот форма тишайт, которая кругленькие. Ну а Кити, что, э, что касается Кити, это круглая линза mm -hmm. вот с yeah, такими yeah. вот э, кошачьими Чось, Дякую дя вам за цей майстер-клас про окулярів. Дуже корисні поради. Я сподіваюся, що обов'язково всім стануть вини у нагоді. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була власниця магазину Сонце захисне окулярів» Тетяна Туча, яка дала корисні поради щодо того, як правильно брати такий от аксесуар.